Вы уже все загрузили? Нет, еще. Так, что туда пошло? Манго, мангустина. Сахарные яблоки. Сахарные яблочки. Это этот. Я не помню. Это звездочка. Звездочка, яблочки. А это что там у тебя? Щетка туда не идет. Это снова мангустин. Снова мангустин. Это опять мангустин. А, это. Это снова мангустин. Не ну, в дверцах у тебя этот, как его? Маракуйя? Маракуйя. Угу. Куда твое пиво будем складывать? Пиво? Ага. Если фрукты влезли все, то может сверху. А если нет, то пиво может подождать. Это твои яблочки. А на маракуйю клади. Это веник. Веник. О, веник можно не класть в холодильник. Да. Покажи, что за веник. Подожди, я не вижу. Они два вида. Вот. Это ланглам? Да. Лангам? Да. А это что? А это... Да. А, как-то... А кто не знаешь, вот по-тайски написано. Я знаю. Хорганга, смотри, вот она. Все знают, кроме тебя. Так, ну что там еще у нас? Еще фрукты? Не ну. Еще фрукты? А у тебя рот забит косточками. Ты говорить не можешь. Так. Что-то еще здесь. А, эти вот помялись, блин. О, такие-то сладкие эти вот, как я забываю, тоже называются. Помялись, потому что спелые. А. Не влазит. Закрылась? Закрылось солнышко. Так, они. Ой, мангустин. Ну, какой здесь лежит? Ой, как море шумит красиво сегодня. Море волнуется, раз. Вон убирают все, песочек подметают, просеивают. Сейчас дуреть можно. То пойдем, нам, наверное, кушать принесли. Ну пойдем.